какой-то момент понимаешь, твой бизнес без тебя не работает. Я уже 7 лет занимаюсь столярным делом и почти каждый день работаю в цеху. Да, опыт есть, результаты есть. И потом ловишь себя на мысли. Ты вроде строишь бизнес, а по факту сам работаешь в нем. И скажите, вот тут вопрос. У вас бизнес работает без вашего участия или вы в нем работаете?